Это что все там? Все что все там все... Там где? Сами Начала бихты, Забегла, делала курточку на голову, вытягнула первого ребенка маленького, а того не нашла. 5 марта примерно в 10 часов поступило сообщение о горении жилого дома по адресу улица Федька, 40. На ликвидацию пожара было выслано два отделения 5 ГБСЧ. По прибытию к месту пожара было установлено, что горит жилой дом на площади 30 метров квадратных. Была информация, что в доме находятся двое детей. Было организовано проведение разведки, а также тушение пожара двумя звеньями ГДЗС. В ходе тушения пожара было спасено двое детей. На данный момент пожар ликвидирован, проводится расследование по причинам возникновения пожара.